решили записать альбом полный атас. Даже не альбом, а сказку вообще. Где участвует козел бессмертный Кощей, где участвует царь с сыновьями и женой, также Баба Яга со своей избой, где участвует Дракула, от страха хоть умри, и его слуги, волки, мертвецы и упыри, где участвует четыре таких волос, банкомера для вас. Стоит. Нашим персонажам хорошо помогли Василисе, Фредди Меркьюри и группа Квин. Эксо Бейс помогла Бабе Яге. Это старые шлюхи и старые корге. Графу Дракули отряд помог слегонца, потому что Дракула нормальный пацан. И Ивану помогли группа ACDC. Он их попросил, песня рычаг.